Ну что, всем привет и приятного процента. Продолжаем мы проходить историю Хантера FIFA 18. Ну что у нас в прошлой серии? В прошлой серии у нас такая ситуация была. Мы отыграли не очень хорошо. Не очень хорошо. Нас заменили. Лаказетта вышел, и два гола кто-то забил. Так. Отлично, замечательно. Так, что у нас по одежде есть? Внешний вид. Правая рука, как всегда, это ебанутые татуировки. Нет, спасибо, мне не нужны. Так, форма. Так, бутсы, снова бутсы, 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 один Адидас, бутсы, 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 сыграть 7 матчей. Достиг уровня дохода 990 миллион. Блять, это там миллион, бля, ебать. Ай, все, я насмотрелся, да? Да, он пропал, это значок. Пропал, это значок, так, тут это понятное дело, ну что, продолжаем. Still working on that thing? Big deadline tomorrow. You get some of this down, yeah? You'll have finished in no time. Michael. Have I got news for you, sunshine? Jim, Catherine. Michael, you're just in time for breakfast. Grab yourself a coffee. Oh, don't mind if I do. Well, what's going on? Seems like your performance in the pre-season tour is turning some heads, Alex. Can't say I'm surprised the way you're dominating games. Who? Well, I've been having some very interesting chinwags with reps from some of Europe's top clubs. Bayern, PSG, Atletico. Oh, and I just got off the blow with a gent representing, wait for it, none other than... Los Blancos. Shut up. Real Madrid? The very same. Seems like you made quite the impression in the US of A. Well, it's early days, but they'd like to talk about getting you on board before the transfer window shuts. This is as big as it gets, Alex. Bigger stars, bigger games, bigger contracts. You're not having me on. Like, you know, these were my childhood idols growing up. Raul, Roberto Carlos, Zidane, come on. Looks nailed from what the agent was telling me. It's an honor, sure. But you're only 18, Alex. You know, it's a dream move, I understand that. But the pressure, you think about it, you're gonna be down there on your own. And with their squad, you probably won't even be a starter. There's gonna be lots of other chances in your career. Right now, this is a risky move. And your fans, they're not gonna forget. Not for something like this. I know, Granddad. But this could be my one shot. Look what happened to Dad. Oi. Do not think like that. You are not Harold. Look, I know it's a lot to take in, but we got to move fast. Otherwise, they might consider moving elsewhere. Well, if it's got Michael's approval and it's what you really want, then... What does your heart tell you? It's been my dream since I was a child, Mum. How can I say no? Okay, deal's gonna take a few days to iron out, but in the meantime, I need you to find an extra gear for the first few games of the season, yeah? Да ладно, мы запрыгнем все сезон. Прямо в том смысле 10 миллионов, что ли, сделать? Чтобы мы, типа, подорожая на 10 миллионов, что ли, блядь, ебать, нолика не добавь. Но у нас так нормально 9 миллионов, ё-моё. Так, окей, что тут у нас написано? Я буду очень удивлен. Охуеть просто. Ну ладно, окей.
Блядь, ну куда ты это все перелистаешь, непонятно, почему так. Что у нас дальше? Так, тренировка. Окей, переходим на тренировку. Good news, gentlemen. You got a day off. I'm having a laugh. We're training. Hard. Ну давай, погнали. Чё там будем мучиться-то? Торговское владение нам может прибавить. Ёпта, мать. Вот это, блядь, поворот событий. Волоса с препятствиями здесь, я вижу, у нас впереди будет. Сам главное вот эту хуйню не уходить. Ай, бля, начинается. А, можно и бежать в том смысле, да. И мы выполняем на 100%. Замечательно просто. А дальше что у нас? Я что-то жду и думаю, когда начнется что-нибудь интересное. Задание. Вот это, блядь, тренировочка. А, не успел. Ну, со мной на отлично прошли. Все замечательно, мы сейчас получим балл себе на прокачку самого персонажа. Разгон у нас уже 80. Это замечательно. А рейтинг тренера повышается. А что такое у нас здесь? Okay, so let's say Real Madrid do come in with a suitable offer before the August 31st transfer deadline. Alex, are you sure this is what you want? If you stay here, we can continue your development, and then in a few years... But he's one of the hottest properties in the Premier League right now. If this is about your current contract, Michael and I have been discussing it. It's not all about the money. I suggest we see how this plays out. But if you're serious about moving on, Alex, you'll need to submit a transfer request. Why? Because you're the one who wants to leave. Так, окей, надо, он тебе будет должен запросить на трансферы. Мы хотим продаться, все остальное фигня. У нас что-то новенькое, 4 штучки появилось. Гардеробная. Ну, пускай так будет. Будем так тебе ходить, да? Так, внешний вид, прическа. Ну, это пиздец просто. Татум нам не нужна, а прическу можно посмотреть. Может, что-то интересненькое есть. Не, пока ничего интересного нету. Ну, вот это я взял себе, конечно. Можно вот это взять. Будем вот так, как гриб ходить. Замечательно. Так, бутсы. Серебряные появились, но это может потом, может, поменяем, пока я желтых. Пока я желтых похожу. Так, у нас следующая игра с Эвертоном. Another lie, I presume? Well? Nothing's been agreed yet. No? Oh.
But you have already put in a transfer request. All right, starters to the tunnel, subs to the bench. Come on. It's all over the internet. The fans, they'll know. Congratulations, mon ami. Go on, lad. Good game. Так, мы начинаем игру. Мы в стартовом составе. Только почему, когда на трассер запрос идет, а мы в стартовом составе остаемся. Это все равно странно. Как вот этот Арсен Венгер выпустил Чемберлейта, когда он вообще последний матч вообще не хотел играть, я так понял. Вообще нафиг он его лучше выпустил, я не понимаю. Ну ладно, выходим на поле. Может быть, в этом матче нам повезет. В матче Премьер-лиги игра обещает быть интересной, но давайте сразу о главном. Алекс Хантер, Константин, собрался. Как ты думаешь, куда? В мадридский Реал. Ну, хорошо, что не в Китай. Хотя, вообще, это действительно главный слух последних дней. Говорят, что Хантер даже попросил отпустить его в Мадрид. И, конечно, когда к тебе проявляет интерес такой клуб, как Реал, отказать очень и очень сложно. Если он все-таки окажется в Реале, там он явно сядет на лавку и перестанет развиваться. Но пока это всего лишь слухи. Но подожди, болельщики уже успели отреагировать, и в адрес Хантера уже слышим мы не очень приятные реплики. Тут и там таблички на трибунах тоже видно. Да, вообще лучшее, что сейчас может сделать Хантер, это сосредоточиться исключительно на игре. Хорошее выступление в этом матче будет лучшим ответом критикам. На экране состав команды «Хозяин». Тренер выпустил сразу трех центральных защитников. И атаки соперника, конечно, сегодня будет очень непросто. Задавать темп игры, контролируя мяч при помощи коротких, быстрых передач. Не думаю, что сегодня мы увидим что-то кардинально иное. Сопернику придется приложить немало усилий, чтобы отобрать у них мяч, прежде чем безобидная перепасовка превратится в опаснейшую атаку. Мало кому известен такой факт. До того, как переехал на Гудисон Парк, Эвертон проводил домашние матчи не где-нибудь, а на Энфилде. Но владелец поля поднял аренду, боссы Эвертона платить отказались и перебрались сюда. Вот команда играет тут без балова 130 лет. Ну что, погнали? Мы начинаем в середине поля. Игра началась, Арсенал. Снова говорю первым пасом, блядь. Посмотрим, какую тактику выбрали тренеры на этот матч. Не знаю, пересезонка у нас нормально была, а почему как премьер-лига пошла, может потому что мы, блядь, типа, хотим уйти. Ну куда такой пас, Мезут Озил, а? Yes. Ладно, пока тут сидим, пока мы тут сидим. Это может быть опасная атака. Опасный момент. Опасный был момент, но при этом ничего не вытащили. Ну, конечно, Хантера переходить в Реал Мадрид я не знаю. Точно, как его по его ощущениям, конечно, прекрасно. Узнали про него все остальное. Приглашение дали. Это все изумительно, конечно, но не всегда. Месут Озил, игрок неординарный. Одни считают его гением, другие чуть ли не бездарностью. Мне кажется, что переоцененный футболист, и в Реале он не заиграл, на мой взгляд, совершенно незаконно. Тем не менее, многие были разочарованы, когда он уходил из мадридского клуба. Игрок-то он действительно отличный. Хороший пас у Месут Озила. Ему гораздо легче играть на чистом мяче. Блядь, сука. Месут Озил теряет мяч. Теряет мяч, все. Мяч уходит куда? Точно сопернику в ноги. Неудачно. Да блядь, как я был близко и нифига не получил, да? Шеймус Коулман. Шнедерле. Все верно. Пора сместить акцент атаки. Тем временем соперник перехватывает мяч.
Петр Чех. Алекс Хантер. Начок Монреа. Да, тут проходить некому. При массированной обороне всегда легче и правильнее атаковать флангом. Пришлось отойти поглубже, чтобы получить мяч. Бля, навес флан, окей. Бельерин. Санти Касорла. Гранит Жак. Касорла. Блядь, Касорла отдашь мяч, охуеть. Касорла Гонсалес. Защита справляет. Ваут, Ваут убивает Ваут. И мы опять ничего не можем делать вообще. Ни одного удара, ничего вообще просто. Эктор Бельерин. Заебись навес, блядь, на Санчеса. Нарушение Санчес делает. Косюни справляется, Косюни оставляет у себя мяч. Ведут футболисты Арсенал. Ну куда ты там на Мультизакер-то? Мустафи. А, это Мустафи. На чё, Монреа? Алекс Хантер. Да, блядь, сука, отняли, ёб твою мать, а? Перехват мяча, и можно начинать атаку в обратную сторону. Что ж, Арсенал пас. Сегодня встречается с соперником своего уровня. Матч да, блядь, а? Да, я даже мяч не могу нормально взять. В таком противостоянии все могут решить какие-то мелкие детали. Может получиться интересная атака. Премьер-лига началась, все пиздец. Арсенал пошел. В этой игре пока не забил. И что это было? Он вообще уехал, блядь, за орбиты, а? Если продолжить разговор об Алексе Хантере, как тебе кажется, есть основания для таких слухов? Обосновал ли переход в один из лучших клубов мира он своей игрой в столь юном возрасте? Парень, конечно, очень талантливый, но сейчас не так опасно. Хороший был момент, хороший был пас. Хорошо мы разыграли с Санчесом, но Санчес так не добил до конца. Ну, не забил гол, точнее, можно сказать. Yes. Посмотрим, что из этого дальше выйдет, пока здесь находимся. Дэвид Класс. Это замечательно. Арсенал идет в атаку. По флангу. Узил. Азил. Санти Кассор. Везут Азил. Хороший пас. И тут, блядь, Санчо должен забивать, но его не забивает. 7-1. Рейтинг уже 7-1. Замечательно. Мы поднимаемся. И пас туда, откуда можно пробить. Блять, сука. Угловой так не удался у нас, нифига. Окей, мы остаемся пока там же. Потому что там тут вообще просто колоссальная, блядь. Слежка за твоей позицией, блядь. Если ты из этой позиции убежишь, блядь, тебе там минус 2 сразу дают, блядь, рейтинг. Шкодран Мустафи. Все, первый тайм заканчивается счетом 0-0. Первый тайм завершен на табло нули. Константин, хотелось бы услышать твое мнение об игре Месута Озила. Как он смотрится, на твой взгляд? Мне кажется, что он сегодня играет очень неважно. Он мало продуктивен, и у него просто какой-то колоссальный процент брака. Окей, продолжаем мы дальше игру. Эвертон у нас начинается в середине поля. Нам надо 3 очка заработать. Ой, 3 какие. Ну да, в этом матче 3. Да, ждем, что тренеры скажут что-то своим ребятам в перерыве дельное и важное. И сейчас посмотрим, как... Вот видите, что я сделал косяк, и все, пиздец, меня, блин, наказывают уже полностью. Месут Озил. Вот Месут Озил тут вообще нахуй не уперся. Я вот не понимаю, да. Теперь надо грамотно распорядиться мячом. Он теряет мячи больше, чем я. Касорла Гонсалес. Гранит Жак. Да блять, выйти нельзя нихуя.
бьет, я охуею. Не, он не забивает. Мяч у нас, а нож. Эктор Беллерин. Бля, сука, плохой пас. Неплохой, однако исполнить не смог защитник, мяч перехватил. Затей был хороший, бля, нихуя ты там подкат делаешь. Грубая игра. Уверенно сыграл на перехвате. У нас атакует, но только прям перехватывает Эвертон полностью. Две трети матча сыграно, последние полчаса игры. Так близко было, никак не могу сделать. Простите секундочку. Ну что, мы снова здесь. Это у меня звонок. О, Руни тут играет, я же забыл про него. Ну что, в этом сезоне перешел, бля. Из этой атаки может получиться что-то стоящее. Блядь, только пас попросил, сука, хуй ты приебал опять мяч, а? Мизют Азил. Мизютик наш, а? Морган Шнедерлин. Здорово играет, очень точно делает передачи в сегодняшнем матче. Касорла Гонсалес. Бля, кому пас был здесь отдан, я не знаю. Шагел. 20 минут осталось играть. О чем? Какую позицию вообще имеем, я так не понимаю. Эктор Беллерин. При массированной обороне всегда легче и правильнее атаковать фланг. В этой атаке оборону пройти не удалось. Мизутазил опять проебывает мяч, блядь, сука. Умар Ньяс. И он в центр в атаку стал у нас, да? Плохая позиция. Какая нахуй плохая позиция? Остаюсь на позиции. Да ладно, рискути, блядь, запас. Охуеть просто. И замен. Кто первым успеет к этому мячу? Команда получает право на угловой. Посмотрим, получится ли забить и выйти вперед. А вот и отложенный штраф. Не очень частое явление в футболе, но бывает и такое. Да, и очень здорово разобрался арбитр. Не стал останавливать игру, стал играть эпизод. И после только остановки в матче выписал желтую карточку. Так, Джак у нас вместо... Джак у нас в поле. Выходит у нас на поле Рэмзи. Ну, давай посмотрим, что тут можно поворот сделать. Эшли Уильямс. И выносится мяч из штрафной. Ваут. Они закрепились на чужой половине. Нас уже можно менять, скорее всего. Мяч в игру. Давай. Вы Казета выпускайте, блядь, он вам забьет гол. Все верно, края надо чаще задействовать. Бля, опасный момент, но увы. Слава богу, не забыл. Руни. Опа-на, Руни-то, бля, меняет. И прямо в центр штрафной мяч летит. Защита. Бля, все ниже и ниже нам, все ниже и ниже нам, бля, дают, а? Блять, блять, чуть не забили. Уже 6,5 рейтинг, охуеть. Все, нас меняет, все, пиздец, нас меняет, цена. Опять фигня какая-то произошла. Ничего сделать не можно. Так, смотреть, нет, результат, итоги нашего матча. Давайте посмотрим, как это все произошло. Ну, опять нас поменяли. Что-то игра у нас не идет вообще. Никак. Игра никак у нас не идет. 84 минуты отыграю, 6,5 имеем рейтинг, но мы 7,1 имеем рейтинг. Это мы ничего не сделали, заработали. Ну, до миллиона не дошли, бля. Ну, тут до миллиона дойдем скоро. О, у нас 77 вообще. Нифига себе поворот событий. Далее. 0-0 был. Еще на ничья мы 6 очков сидит, 3 игры не получаем, нифига. Morning, love. Sleep much? Thanks. I really appreciate you coming over last night. I really needed the company. Of course. We're always here for you, lad. Aye, aye. Have you seen it yet? Seen what? And report.
Reports came in earlier today with images emerging this morning of Hunter wearing a Real Madrid shirt. This adds fuel to the fire. That is not what happened. Oh, don't worry. This kind of stuff's normal. It's all part of the transfer merry-go-round. Normal? Seems to me like things are getting out of control here. Still no official offer. All the big clubs take the transfers down to the wire. I'm meeting the guy tonight. Should be done and dusted by the AM. Just keep the faith, yeah? Yeah, well, I hope you've got Alex's best interests at heart. Come on, Grandad. We're not here again, are we? Yeah. When has Michael ever let us down? Ну, такие новости, блядь. Ну, по телевизору такие новости вообще-то не показывают, по идее. Там только когда объявляют уже, можно сказать, такой-такой игрок уже стал. Вот это может быть больше шансов. Ну, чё, посмотрим. А, мы уже ничего не посмотрим здесь, скорее всего. Мы тут уже больше ничего не посмотрим. Тут у нас показано, что говорят, и что если Хантер уйдет в Реал, клуб подпишет нового игрока. Умоляю ваш болельщик, что мы всегда стремимся сохранить наших лучших игроков. Мы всегда знаем, что делать в случае их ухода из команды. Наверное, скоро сообщат огромную новость, свое будущее. Ну, понятно все, у нас такая вот ситуация не очень хороша, на самом деле. В данный момент у нас 2 ничьи, мы 13 мест занимаем. Вообще в жопе находимся мира. Вообще не идет у нас игра, ничего себе не идет у нас. Ну ладно, на эту ночь мы заканчиваем эту серию. Увидимся в следующей серии таких упражнений. Всем удачи вам и пока.